Вітаю! В ефірі програма Здоров'я я Олена Хорошилова. Більшість людей ненавидить хворіти. І щоб цього не траплялося, варто вчасно подумати про профілактичні заходи. Санаторний відпочинок – один з найпривабливіших видів турботи про своє здоров'я. Про все далі. Напоминаем вам, что санаторий Новомосковский, расположенный в курортной зоне Орловщина, работает и в период межсезонья и предлагает специальные программы – пятидневной очистки организма и 14-дневную коррекцию веса. Программа очистки направлена на активизацию функций органов выделения – почек, кишечника и печени. Несмотря на ее компактность, пациенты обязательно проходят комплексное обследование в первый день. Проводимая разгрузочная диетотерапия в сочетании с приемом минеральной воды Новомосковская уменьшает нагрузку на органы пищеварения, мобилизацию Силы для обновления всех систем организма. Ежедневная работа с психологом оказывает гармонизирующее действие на процесс лечения, помогает формированию позитивного настроя на здоровый образ жизни. Результат лечения Снижение веса, нормализация артериального давления, исчезновение отеков, боли в суставах, легкость во всем теле и желание совершенствоваться. Мы также предлагаем вам двухнедельную программу коррекции веса. Это короткий, но интенсивный цикл, который подает как для новичков, так и для тех, кто уже достиг определенных результатов. Три кита нашей программы ⁇ это мотивация, разгрузочная диетотерапия и физическая активность. Нет ленивых людей, есть недостойные цели исходя из этого, работа с психологом направлена на поиск мощных рычагов управления процессом снижения веса. Разгрузочно-контрастная диетотерапия при шестиразовом питании переносится легко. Для повышения физической активности используются кардио и силовые тренировки, занятия бодифлексом и пилатесом. Красоте через здоровье – вот наш девиз. Поэтому оздоровительное действие программы дополняется физиопроцедурами, лечебными душами, вакуум-массажем, орошением кишечника, рефлексотерапией. Результат программы ⁇ снижение веса от 3 до 6 кг. Несомненным является факт. Наши пациенты уезжают домой подтянутыми, помолодевшими, более физически выносливыми, с желанием совершенствоваться. Присоединяйтесь к нам. Навіть таке традиційне поняття як сімейний лікар, підкоряючись технічному прогресу, набуло нових рис. Сьогодні на службі у фахівця, що лікує всю сім'ю, найсучасніші лабораторії, діагностичні та лікувальні кабінети. І це вже не одна людина, а команда медиків, професіоналів, терапевти, педіатри, медичні сестри, фахівці всіх напрямків і цілі клініки формуються за принципом Лікуємо всю сім'ю. Новий рік чудове свято, проте святкові застілля залишають після себе гіркий присмак. Найчастіше після підвищеного вживання спиртних напоїв, гострої та солоної їжі спостерігається порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, проноси, запори, гази, болі в кишечнику і внаслідок чого виникає загострення геморою, найбільш розповсюдженого проктологічного захворювання. Геморой являється серйозним заболіванням заднього прохода і прямої кишки. Єбоє заболювання потребує соответствую. лечения и геморрои не являются исключением. В отличие от европейских стран, в нашей стране наиболее распространенный метод лечения геморроя это операция. При оперативном вмешательстве от пациента требуется нахождение в стационаре от 7 до 12 дней. Также послеоперационный период может сопровождаться достаточно интенсивными и сильными болями. После выписки из стационара пациент должен находиться 2-3 недели под наблюдением амбулаторного хирурга. Для людей, ведущих активный образ жизни, данное решение проблемы не является приемлемым. Уже появились новые методы лечения, позволяющие избавиться от геморроя без операций и длительного нахождения в стационаре. Отже, щоб уникнути ускладнень та запобігти радикальному оперативному лікуванню, фахівці радять застосовувати малоінвазивні методи, що пропонують сучасні медичні заклади. На сьогоднішній день все чаще приміняються безоперационные или малоинвазивні методи лечения геморроя. Так, если речь идет о внутреннем геморрое, мы предлагаем латексное лигирование. Это методика безоперационного лечения геморроя, процедура, которая занимает всего одну минуту, и пациент выйдя от врача может продолжить свой привычный образ жизни, не отрываясь от жизнедеятельности либо работы. И что касается наружного геморроя, то тогда можно применять э, один из самых современных на сегодняшний день приборов — радиоволновой скальпель, который называется Сургитрон, э, с помощью которого удаляются наружные геморроидальные узлы. В результате чего человек также не отрывается от активного образа жизни, продолжает свою жизнедеятельность. Э, Без в бальміт. Якщо ви підозрюєте у себе ознаки геморою, звертайтеся просто зараз до кваліфікованих спеціалістів центру. Консультація проктолога 150 п'ятдесят гривень. Усі довідки та запис на прийом за телефоном 732 0000. два нуль Дніпро. Тись зовнішня привабливість важлива складова успіху в інтимному житті. Порівнюючи деяких зірок з тими, якими вони були в дитинстві та юнацтві. З їх сучасним виглядом ми можемо переконатися, що їх краса справа рук фахівців. Далі в наших сюжетах про красу та здоров'я. Безболісне лікування зубів це знахідка лікарів-стоматологів 21-го століття, сучасні методики, новітні обладнання, великий досвід спеціалістів та приємна і душевна атмосфера. Саме це виходить на перший план під час прийому кожного пацієнта у стоматологічній клініці для дорослих та дітей. Студія улибок. Хто не мічтає мати здорову білосніжну улибку? Білізна зубов говорить о здоров'ї і молодості людини. Наша клініка пропонує всім. Кто хочет выглядеть превосходно, новейшую методику отбеливания зубов Zoom 3. На сегодняшний день эта система является одной из лучших в мире. Она позволяет не только придать вашей улыбке ослепительную белизну, но и оздоровить ее, укрепив эмаль зубов. Процедура чаще всего проводится однократно и занимает всего не больше часа. Для лечения заболеваний десен в нашей клинике используется уникальная методика – вектор-терапия, который позволяет полностью удалить поддесневые отложения и эндотоксины и отполировать поверхностью зубов в труднодоступных местах. Лечение, проводимое аппаратом Вектор, легко переносится, так как является абсолютно безболезненной процедурой и дает стабильный результат. Немало уваги. У стоматологии для детей и дорослых студия улыбок определяют и ортодонтии. Завдяки новым методам та опыту лекарев пациенты получают чудови результаты у лікуванні. Ортодонтия – это не только наука, но и искусство. Объектом этого искусства есть человеческое лицо. Ровные зубы, эстетичная улыбка – это прежде всего является важным фактором, который определяет красоту и свойства лица. А форма и эстетичность улыбки в свою очередь во многом зависит от правильного соотношения зубов. Поэтому каждое действие врача ортодонта должно быть направлено на то, чтобы изменить лицо своего пациента в сторону красоты, гармонии и совершенства. В настоящее время мы ортодонты отдаем предпочтение раннему ортодонтическому лечению целью которого является профилактика зубочлесных аномалий и деформаций, как в молочном, так и в постоянном припусе. Стоматология для детей и дорослых студия «Улыбок», улица Плеханова, 22. Саме тут даруют белоснежные посмешки.